Ой, сейчас так туманно, капец. Типа что ел. Какие странные звуки. Ну ладно. Так. Вот, друзья, вы уже тут. И всем привет, друзья. И это мое новое видео. Стоп, шо? Что со мной случилось? Эм... Чего у меня на пиво конечно, понятно вот это э, свинячая Шость. Так, хорошо, если я превращусь в свинью и назад, то мы останется э, свинья, свинь... рыло или как это назвать? Ну что это такое? Я не знаю, что это. Ну ладно. Ну, так бы ничего, э, но эти звуки непонятные издают. Так, что тут у нас? Так. Ну ладно. Так. Дала. Так. Так, надо... Так, надеюсь, не будет так сильно мешать, типа, звук эти. Не будет, надеюсь, так сильно мешать. Так. Они все равно громкие. Так, все, сколько их звук, теперь оставлю так. Так, что тут у нас? Я помню в прошлый раз, что-то вроде бы зомби был и скелет с оружием. Так, я хочу туда на цветос сходить. Ладно ли я сверху на них запрыгну? был, Тупо ща. Так. Не по оружию, я как бы раздобудь. Надеюсь, мы не тут ничего немає? Серьезно? Тут ничего не, тут ничего не маю, абсолютно. Ну, да. Зачем я вообще сюда пришел? шел? Не понимаю. Так, ладно. Так. Придется тогда сюда, что ли, спускаться. Точнее, подниматься. Ну, спускаться. Ну, в общем, придется сюда идти. Давай. Так. Хочу сейчас добыть еще железо. У меня там железо, конечно, на павочке стоит. Но богато железа не бывает. М -м -м, бо я знаю, что в этом моде... Тихоганс. Э надо железа дуже богато, Так что железа лишним не будет. И вообще буду добывать все руды. нормальные. Там не иметь батю, конечно, но я не знаю пока что для чего надо, так что я буду ей пока что добывать, не буду место засорять в сундуках. Так, я все железо. Понимаю? Два железа? Ну ладно. Так. Мне вот все вообще не нравится, что с моим скином. Короче, так сделаю. Все. Э -э так, я реально не знаю, что это такое. Что-то непонятно с моим скином случилось. Так. Ой. Игорь. Блин, я упал. Тут у нас Игорь. Куча Игоря. Куча Игоря. Так. Так, кто-то я был. Ну, не чувствую, что я слышу, конечно, я... Все звуки свиньи, Типа, я не знаю, как это объяснить, но одних не так страшно стоит. О. Будет... Мне было бы страшно так кажется, как будто тут какой мод моб біля меня ходит, дружелюбный. И не страшно стоя. На самом деле я такие звуки издаю. Так. Так. Так, еще Игорь добуду. Ой, свой еще металл. Ой, железо, точнее. Так. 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 19 железа уже. И еще железо. Так. Надо св... точно я забыл. Надо освещать. там оба спавнились. И чтобы вам вернее было бы может вам темно. Так, вертаюсь назад. Так. Куча руды там. Так, буду заметь. Уголь я добывать но я буду. Уголь у меня есть. Если что, потом пойду добуду, тут у нас ничего не мая. Тут я копать не буду, то что там я может по выкопаюсь и вода потащай. Или я вообще какую-то грядку сломаю. Так. О, я случайно сломал блок. И там железо оказалось. О, куча железа. Думаю, пару серий я точно и лечу. Не знаю пока что. Буду копаться там в шахте прям. В ну, все время. Пока что не знаю. И еще куча железа. 33 железа, и у меня еще там десь 30 плавается в доме. Тут уже понище спустилось спустилось мы. Так что у нас тут уже какие-то прикольные руды продавите. Так, так, это свинцовая руда и оловьяная руда. Так. Еще олов... Селится да, руда. Добываю еще куча железа. Железный магнат, я так. Так. Добавляю, не знаю, что на эти сборки можно делать с железом, чтобы богато типа тратить, а у нас что-то нормальное, наверное, на какой-то мусор. А, я, в принципе, всю шахту уже выкопал. А, стоп. Что это такая за руда? Я не ней выкопать не могу. Ну ладно, это будут такие меди. Или цены. Это... Сейчас гляну и медь э, Да, меди. Не можешь это целый купать? Ну да. Ладно, не буду пока что м -м, пытаться. А, марки... Мало ли тебе ценная руда. Ой, еще же Мало ли тебе ценная руда, я как дуже уже редко попадаете. Для нее как надо... Блин. Для нее как надо нормальная кирка. Из знаешь, что можно круто делать. А я еду буду железный. И потеряли. я буду лучше проверять. Не. Ну ладно, не буду, хотя не буду наверное, по так. Хотя мне буду будет... пока что не Так, все. Я просто не хочу показывать, как Ну, видео уже и так затягнулось на всех шахтах. Так что я думаю, я сейчас отсюда буду. И для вас пройдет одна секунда, а пока я буду выбирать. А для меня пройдет нормально такое количество времени. Ну ладно. Поехали. Так, уже тут выбираюсь. Так, как я говорю, для вас прошла одна секунда. Так, тут у нас вода есть. Надо глянуть сейчас вроде... Да, сейчас ночь, я по мини-карте доблюсь, а вроде ночь. Если я понимаю правильно. Да, ночь. Так, ух ты ж, сколько... Сколько железа у меня! Обалдеть мне стать Ой, 46 железа у меня. Фу. Так, все, скипаем ночь. Чекмар бы направлялась. А, кстати, я тебе сейчас заметил. Мана... Мя... Мя... Мана... Это ⁇ -мо ⁇ Ну, короче. Э -э, на мини-карту, и там день... И, типа, сколько часов, больше. я тебе сейчас не заметил. Ой, -мо ⁇ А же завышло, дядя, у тебя выше. Опа. А, стоп, у него оружие. Ну, буду надеяться, что я не загорюсь. Да, А, ну-ка, он загорел, из него выпало оружие. Не думаю, что... Блин, он, наверное, когда загорает, то из него, то, что у него не выпадет. Ну, за... ладно. Жалко, да, конечно Э, что это за... О, ой, а ой, я урона полухая крис. Так. Туман на капец. О, еще мобы. Блин, надо успеть его убить. И вот так надо успеть убить. У меня оружие. Мое! У Что случилось? -о? скелет вонючий отстанет, от наверное. -мо! Что тут произошло вообще? меня просто откинуло. Я убыл зомби, меня просто откинуло и два крипера взорвалось. Ладно. Так, овец надо подобывать на хавку. Ну, так, ставим. Что поделать. Думаю, после я не знаю, что я это буду делать. Проходит Майнкрафт или просто выживать? Я не знаю, что я это буду делать. Но если я бы сниму до конца, до того, как я буду если он будет, я думаю, то Стой. Сюда. А у меня кролик шабу уже. А, у меня уже был кролик. Ну, в общем, я думаю, я кого-то сниму. Э, если, ну, я, так сказать, сезон или сериал выживания закончится. То я думаю, я щадо начну на, на какой-то другие сборки. Так. Кроличая лапка! Вроде бы цередка шанс и выбить. Так, стоп, а дай моя хака все. А, точно. Так, ладно. Так. Не буду. Будет кроликом дальше. Ай! Больно. Так что превращусь в человека. Соберу весь металл. И там он пока дал И я хочу глянуть, что тут можно сделать. А, стоп. Сундак. Улучшение из железа золотой. А я улучшить в железо. О, Доска и металл. Доска. И железо, точнее, металл. А ну-ка. Положим доску посередине. И золото наложим. Сюда. Ну, да ты мне не сундук. А зачем я, собственно, его сломал? Уф! Имба! Винтопаряк великий сундук выглядит, наверное. Я не помню, как я это сундук, сейчас на Майнкрафте выходит. А, нет. Ну, он... нет, не. Ну, вин... не, вспомни, да не такие великие, конечно. Так, закрыли. Опа. Что там надо для золотого? Улучшение серебряного. Так, стоп, серебряный. Улучшение из золотого в алмазный. Из железного в золотой. Ой-ой-ой-ой-ой на золото да? А есть уже в медный? А, наверное, сначала... А, наверное, сначала медные, да, все. Улучшение из медного железные сундуки. Я, наверное, скипаю просто. вот супер-мега сундук из стекла и обсидиана крафтите. А не что, черный металлический шалкер? Ну, это Так, я не знаю, даже что делать. того что ну, что. Из меди вроде нельзя ничего крафтить из оловянная руда. Что у меня нахиляется хп? Мне тоже нельзя ничего крафтить. Нет, а зачем я ее добываю? Так, ладно, мы ставим дальше. Кстати, насчет, зачем я ее добываю? боевой ножик. А, не... а, ой, я подумал, что боевой ножик так крафтится. Самопал. Самопал. Зажига, каменный ствол и деревянная ложа. Чтобы... Так. Деревянная ложа. Сейчас скрафтим. Ээээ... так. Понятно, но не будем нахерять. Так, дерево, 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 все. О, все хп стали. И, и, и либо это вам давно стало так, либо я это только сейчас заметил. Либо он реально стало тихо. Так, сейчас добудем дерево. И, возможно, я скрафтю первый огнестрел сам опал. И буду, э -э, не так, не буду не так, мне будет не так страшно идти в пещеры, у нас стоит зомби. Так, я к нам а как здесь крафт? Да, а так крафтить Так. Ну. Так. Ой, ⁇ -мо ⁇ Так, сам... Ой, все, сам Камень. Камень. Камен. Славлю. Так что мне там еще надо закинуть? Закрыли. Это Так, что там? мне Еще огнево надо. Ой, я моя. Огнево надо. Так, буду ждать, когда она переплавится. Ой, так, что-то ее. Так, такой. Да. Опа. Опа. Каменный ствол. И крафтю самопал. Як? А я... Вот так. Вот так. И сюда. Самопальчик педихова. Как патроны называются? на него? Каменные пули. Так, я кого Каменные пули. Каменные пули. Каменные пули. Каменный порох. Все. О, ó, сюда. Я сейчас себе кучу пуль скрафтю. Опа. А все остальное переплавляю. Дальше, чтобы скрафтить такие стволы. Опа. Все крутый. Все. Так, надо найти... ладно, короче, мы жители протестируем у него я так понимаю 20 хп я сейчас короче гляну а не гляну ну в общем ладно сейчас гляну с кем у него хп значит с трех выстрелов это оружие убивает жителя убивает у нас с трех выстрелов. ну нормально в принципе для первого оружия сойдет для самообороны обороны все хорошо. Так, так. Ну, друзья, думаю, на этом можно заканчивать. Конечно, мы не дуже много сделали. Сделали только упал. И оружие для него протестировали его чуть-чуть. Ну, в общем, ладно. Думаю, можно на этом заканчивать, потому что видео и так долго. Всем пока, друзья. Всем удачи.